эпидемия чихания. Обчихаться, особенно за городом, где от пыльцы спасения нет. Что делать будем? Не в городе же сидеть. Многие люди узнают, что у них есть аллергия на пыльцу, по-научному говоря, поленоз, выезжая за город. Если в городе концентрация пыльцы может быть невелика, то на даче от нее не скрыться. Симптомы поленоза можно легко спутать с простудой: насморк, покрасневшие глаза, приступы чихания, заложенность носа, першение в горле. Как узнать, почему вы чихаете? Слизь, выделяемая из носа при простуде, в начале заболевания выглядит прозрачной, водянистой, но на 2/3 день густеет и приобретает тот или иной цвет. При поленозе же слизь остается прозрачной, несмотря на усиливающуюся заложенность носа. Кроме того, если при аллергии следить за приступами чихания, можно выявить некоторую закономерность. Если у вас аллергия на дачную пыль, то приступы усиливаются, когда вы входите в дом. Если аллергия на пыльцу, то чихание атакует при выходе на улицу. Ну и самый простой способ отличить простуду от аллергии. Говорят, лечебный насморк проходит за неделю, а не лечебный за 7 дней. Так вот, с аллергией это не работает. Она не пройдет, пока из воздуха не исчезнет зловредный аллерген. Первая помощь. Если, приехав на дачу, вы с ужасом обнаружили, что где-то в полях-лесах цветет ваш аллерген, не спешите хвататься за таблетки. Возможно, вам хватит самых простых профилактических мер. 1. Начнем с того, что ваша дача или загородный дом должны стать надежной крепостью, где всегда можно спрятаться от пыльцы. Для этого, если есть возможность, надо установить в доме кондиционер, желательно в комплекте с очистителем воздуха на базе нейрофильтра. Если такой возможности нет, можно растянуть на окнах влажную марлю и почаще делать влажную уборку. 2. После возвращения с прогулки сразу же переоденьтесь и отправьте одежду в стирку, чтобы она не стала источником аллергии. Также желательно принять душ и промыть от пыльцы волосы. 3. Если на улице прошел дождь, все аллергики ликуют, можно без опасения отправляться на дальние прогулки по полям-лесам. Пыльцу прибило водой, и полетит она не скоро. Если же стоит немилосердная жара и засуха, отправляйтесь гулять в медицинской маске, как любят это делать в Японии. 4. Если у вас в первую очередь на пыльцу реагируют глаза, покраснение и слезотечение из-за пыльцы называются аллергическим конъюнктивитом, то перед выходом на улицу обязательно надевайте темные очки, а после прогулки промывайте глаза препаратами типа искусственная слеза. 5. Чтобы не усиливать аллергию, на время откажитесь от декоративной косметики, на даче все можно, и от фитопрепаратов, в которых, возможно, также содержится ваш аллерген. Выпить и закапать. Если вы столкнулись с поленозом не впервые, профилактические меры могут только слегка снизить интенсивность симптомов, но не устранить их. В таком случае для комфортного отдыха вам пригодятся препараты, которые вы, конечно же, не забудете захватить с собой. 1. Самый распространенный способ самолечения при поленозе – антигистаминные препараты. Они не вылечивают аллергию, а просто на некоторое время блокируют гистаминные рецепторы, и симптомы отступают. Препараты первого поколения имели один большой недостаток – они вызывали сонливость. Последующие поколения лишены этого недостатка. Соответственно, препараты первого поколения стоят дешевле, второго и третьего – дороже. Современные антигистаминные действуют 12-24 часа. Чтобы они работали максимально эффективно, желательно начать принимать их за 3-4 часа дня до выезда на природу. Таким образом препарат накопится в организме и, возможно, вы даже не столкнетесь с симптомами аллергии. 2. Еще один способ приостановить симптомы поленоза – группа препаратов Крамоны. Это назальные спреи или капли в глаза, которые для наибольшей эффективности надо начать закапывать за 5-7 дней до контакта с аллергеном, по 3-4 раза в день. Обратите внимание, назальный спрей работает только в случае, если нос не заложен. Если у вас уже есть отек слизистой, надо сначала закапать сосудосуживающий препарат, дождаться, пока нос начнет дышать, после этого промыть его соленой водой и только потом использовать спрей. 3. Препараты, формирующие непроницаемую пленку на слизистой оболочке носа, следует применять перед непосредственным контактом с аллергеном, например, перед тем, как общаться с собакой, если у вас на нее аллергия. Действуют такие препараты непродолжительно, зато практически безвредны. Для людей, страдающих от поленоза, подходит в крайнем случае, если больше ничего нет под рукой. Алла Рыжих, врач-аллерголог-иммунолог высшей категории Института аллергологии и клинической иммунологии, ИАКИ. Чтобы спастись от поленоза, пациенты часто сами себе прописывают глюкокортикостероиды, препараты, которые максимально быстро и эффективно снимают симптомы аллергии. Принимать кортикостероиды при легких проявлениях поленоза – все равно, что стрелять из пушки по воробьям. В списке побочных эффектов этих препаратов – возможность развития сахарного диабета и язвы желудка, вымывание кальция, повышение давления, прибавка веса и снижение потенции у мужчин.
Все за и против приема того или иного препарата может оценить только специалист, так что перед поездкой за город не поленитесь зайти к аллергологу. Если все таки не зашли, можно взять с собой на всякий случай антигистаминные препараты и принимать строго по инструкции, не экспериментируя с дозировкой. Аллергия по расписанию. К сожалению, деревья, травы и прочие плодовые овощные культуры цветут не одновременно. Поэтому у разных людей поленоз может обостриться в разное время, в зависимости от того, какую именно пыльцу не выносит ваш организм. Существует 4 периода обострения поленоза. Весенний, с начала апреля по конец мая. В это время цветут деревья, ольха, береза, тополь, орешник и другие. Летний, с июня по июль. Цветут луговые злаки, рожь, пшеница, тимофеевка и другие. Осенний, с конца июля по начало сентября. Это время сложноцветных и маревых растений, подсолнечника, полыни, лебеды. Круглогодичный, после дождя или схождения снега, когда сыро, возможна аллергия на споры грибов, микроорганизмов. На сайте публикуется круглогодичный пыльцевой мониторинг. Вы можете узнать, какова концентрация пыльцы в тех или иных регионах и, таким образом, разработать наиболее безопасные маршруты летнего путешествия. Источник – Здоровье Mail.ru. Благодарим вас за внимание.